И отрабатываем укорочение среднеягодичной. Дышим, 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 дышим. Потянули. Вошли. Вошли. Хорошо. Делаем попеременную флексию тазобедренного сустава. Немножко зашли. И вращение идет. И в обратную. Дави. Вошел. Дави. Вошел. Голова свободна, подвижна. Расслаблена. Сепарируем латерально-медиальные головки бицепса бедра. Немножко просим потерпеть. Переходим на икроножную. Зашли поглубже. Камбаловидную достали. И отрабатываем. Сепарируем латерально-медиальные головки икроножной. Заходим чуть глубже. Зашли. Прорабатываем укорочение данной мышцы. Дышим, дышим, дышим. И отрабатываем всю икроножную. Начинаем прорабатывать заднюю поверхность бедра. Плавненько прорабатываем. Акцент в районе коленного сустава. Дышим. Дышим, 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 дышим. Делаем внутреннюю и наружную ротацию бедра. Приведение стоп к ягодичкам. Фиксируем. Начинаем прорабатывать приводящие. Дышим. Дышим, дышим, дышим. Дышим, дышим. Район колена. Работаем. Хорошо. Отработали укорочение. Приводящие. Достаточно. Делаем попеременную флексию тазобедренного сустава. Немножко зашли. Проработали веточку малоберцового нерва. И отрабатываем коленный сустав. Сепарируем латерально-медиальные части головки, бицепса бедра и большую ротацию. Начинаем проходить более глубже волокна, немножко потерпеть. Проекция коленного сустава, часть приводящих и часть задней поверхности бедра, укорочение мышц. Хорошо. Встали, немножко проникли вглубь, делаем ротационное давление и отрабатываем укорочение среднеягодичной. Дышим, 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 дышим. Хорошо. Нашли таранный сустав, немножко потянули его. И начинаем отрабатывать свечку малоберцового нерва. Также приводим ягодичку к ягодице. Дышим. Нашли среднюю ягодичную, встали. Зашли более глубже. Начинаем отрабатывать укорочение среднеягодичной. Дышим, дышим, дышим. Хорошо. Дышим, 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 дышим. Ручки в замочек за голову. Голову немножко наклонила. Идем, западаем на меня. Фиксируем нижние ребра. Вдох. Выдох. Вдох. И выдох. Потянули. Медленно вернулись. Ручки положили. Приятненько. Отрабатываем вверх трапеции. Потянули плечевой суставчик. Тяни. Ручки в боки. Дави. Вошел. Дави. Вошел. Умница. Ручки вперед. Немножко протянись. Отрабатываем трапеционную мышцу. Преимущественно верхнюю порцию трапеции. Попеременно проходим ромбовидные
Спускаемся к экстензоры. Латеромедиальное смещение. Хорошо. Медленно вернулись. Поднимем подбородочек. Начинаем проводить вдоль кивательных мышц. Частично захватываем лестничные. Немножко потянули, не переживай. Затылочки мышцы. И другие. Вот мышцы. Полностью расслабляем плечевой пояс. Сделали пронацию. Флексию кисти. Плечики расслабь. Немножко дошли. Вошли. Расслабляем. Пошли. Учащаем. Пробуем. Медленно. Отрабатываем заднюю поверхность с большим ротационным компонентом. Подбородочек подняли. Плавненько проходим вдоль волокна. Сделали флексию завернутого сустава, нашли вовлеченный сегмент, положили, ножку вытянули, замкнули цепь, дошли до преднапряжения и поделали ротационный компонент. Делаем ротационный компонент. Нашли крестец, ось, немножко потянули. Делаем внутреннюю ротацию бедра. Ротацию наружную. Увеличили флексию. Внутренняя ротация бедра. Положили ножку. Живот. Сделали флексию верхней ноги. Ручку положили на ребрышки. Делаем ротационный компонент. Потянули. Вошли. Вошли. Хорошо. Замечательно. Входит, выходит. Потянули. Отлично. Внутреннюю ротацию. Наружную. Делаем наружную ротацию. Внутреннюю. Плавно скользим. Потянули. Хорошо. Положили. Делаем латерализацию плечевого пояса. Расслабляем плечи, шею. Голова свободна, подвижна. Расслаблена. Замечательно. Давай вправо теперь. Молодец. И вращение идет. И в обратно. Хорошо. Так, ручки за голову, за шею. Второй замочек. Плавненько идем. Идем. Да. Тянемся. Легли. Дыши. Отработали укорочение. И также приводящие.